Інформаційний фейк. Від учора соціальними мережами активно розповсюджувалося попередження щодо підвищеного хлорування води у Запоріжжі. Втім, керівництво міського водоканалу запевняє, що всі об'єкти підприємства працюють у штатному режимі, а якість води постійно контролюється. Концентрація хлору відповідає усім санітарним вимогам, тож приводу для занепокоєння немає. Данная информация не соответствует действительности. На сегодняшний день очистные сооружения предприятия КП «Водоканал» работают в штатном режиме. Концентрация хлора в питьевой воде соответствует всегда СанПину, и отклонений нет. Их и не может быть, потому что «Водоканал» с полной ответственностью понимает, что мы подаем питьевую воду для города Запорожья, для жителей города Запорожья. Предприятия Украины также само опроверили данную информацию. Вот, и тоже придерживаются и соответствуют, скажем так, подают воду в соответствии с СанПином.